Здравствуйте, мои хорошие! Давайте погадаем на вас и узнаем, что стучит в вашу дверь. Что или кто? Ну, кого покажут. Загадывайте, пожалуйста, на себя. Давайте посмотрим, кто что стучит. Кто что стучит. Время. Луна. Так, ну, если сказать вкратце, то это какая-то генеральная уборка. В вашей жизни было очень много секретов, тайн, какой-то, вот знаете, ереси, что ли, заблуждения, лукавые люди, какие-то сложные, опасные моменты. А вы как будто бы ходили по лезвию ножа. Пришло время навести порядок. Что-то вам откроется, что-то вам откроют высшие силы, люди, до чего-то дойдете сами. Пойдет информация. Вот по всаднику, здесь действительно вот прям поток информационный летит в вашу жизнь. Благодаря этому потоку и тому, что вот вы порядок наведете, что откроются тайны, у вас будет возможность действительно поменять свою судьбу. Этот расклад чисто женский. На конце колоды у меня леди. И это говорит о том, что девушки, женщины действительно на пороге новой прекрасной жизни. Она уже стучит в вашу дверь и говорит: давай, займись своей жизнью, наведи порядок, избавься от того, извините, говна, что мешало, и вперед, вперед в новую счастливую жизнь. Вот она, скважина. А ключ — это вы. Открывайте эту дверь. Вот она, ваша судьба. Новая счастливая жизнь.